пазухой против Ельцина, плюете ему в лицо, а он буквально каждого из вас спасает и стоит насмерть. Сам делает это, не осознавая, так же, как и вы не осознаете ничего из того, что делается. Ну, раз вы не угадали этого лидера, давайте я тогда еще лучше расшифрую, ну, еще ближе подойдем. Давайте расшифруем песню Гогера-Могера. Вот сейчас этого человека поймете, как по духу. Может быть, поймете, ближе подойдете. Песня Гогера-Могера. Помните, у меня в 3 части по Библии есть расшифрован Гог из страны Магог. Он идет как антихрист последнего времени. И остается еще на 1000 лет позже, ну, в смысле, только на других территориях. Так вот, это тот же самый человек, только он Гогер-Могер. Там Гог из страны Магог, а у Высоцкого он Гогер-Могер. Очень сходно. Так вот, речь от него самого, понимаете? Высоцкий писал свои песни так, как будто бы вот всегда от какого-то лица, даже от микрофона, даже от самолета, и от этого волка или от кабана. Точно так же вот от этого, значит, песня человека. Прохода нет от этих начитанных болванов. Куда ни плюнь, доценту на шляпу попадешь. Позвать бы пару опытных шаманов, ветеранов, и напустить на умников падеж. Это рассуждает Гогер-Могер. Так вот, позвать бы пару опытных шаманов, ветеранов. Вы не знаете, что это такое? Может быть, хорошо, я остановлюсь. Вы уже из 2 части книги знаете, что антимир, квантовый мир, весь населен людьми, которые имеют животное происхождение. То есть произошли там от животных, там, от быка, козла, волка, льва, тигра и так далее. Понимаете? Здесь мы все люди, у нас человеческая оболочка. Но когда мы уходим в потусторонний мир, часть нас идет в промежуточный мир, и они имеют человеческие все признаки. Это отрасли. Но часть из них идет в квантовый мир. У них сразу же рожки, копыта, шерсть. В общем, это херувимы вот по Библии. Это люди имеют животное происхождение. Они умные, они не дураки. Но они имеют признаки животного происхождения. Так вот, в сказке зашифровано: не пей из козлиного копытца, козленочком станешь. Человек, который происходит из козла, вот эта рука у него копытца, бывшая. Не лечись у экстрасенса, не бери от него энергию, козленочком станешь. Биополе человека содержит генетическую информацию. И если этот человек имеет признаки животного происхождения, и он лечит, он вам передает генетический код. У вас на тонком теле начинаются видоизменения. Проявляются еще где-то бугорки, зародыши рогов, ороговение ног, шерсть. Начинают расти клыки или там нос и так далее. Ну, на эту тему я еще раз подробно и даже сказки вам приведу. В общем, дам еще. Так вот,
Так вот, позвать бы пару опытных шаманов-ветеранов и напустить на умников падеж. Несколько лет ничего не будете чувствовать. 7-8 лет. Некоторые очень быстро. Но через 7-8 лет вас надо будет убирать из этой жизни, чтобы... Это опасно. Пока не поздно в чистилище, где вас могут от этой генетики избавить. Вы еще не знаете, что это такое. Но я еще, наверное, на последней лекции подробно об этом остановлюсь. Что за дела? Не в моде благородства. И вместо нас, нормальных отсахи, теперь нахально рвутся в руководство те, кто умеет сочинять стихи. Ну, вам это понятно. На нашу власть то плачу я, то ржу. Что может дать она? По носу даст. Доверьте мне, я поруковожу запутавшимся вашим государством. Человек рвется на российский престол. Кошмарный сон я видел, что без научных знаний не соблазнишь красоток, ни девочек не дам. Но я и пару ломаных юаней, будь я проклят, за эти иксы и игреки не дам. Но тут да, в отношении извращенного секса он здесь не сторонник, он против этого, это да. Тут это идет и по Библии, он на это не клюет. Поэтому он здесь, вот тут, видите, тут дана вот эта сторона его, что в этом его нельзя обвинить. Там все в этом отношении нормально. Недавно мы с одним до ветра вышли и чуть потолковали у стены. На 1 мая, помните, кто устроил бойню? Недавно мы с одним до ветра вышли. Дело в том, что ветер кодируется как идеология, информация, философия от рая. Северный ветер идет от рая, потому что там Аквилон. Внизу, Южный полюс, в центре Земли, есть Вавилон. Там южный царь, там южный ветер. Так вот, значит, недавно мы с одним до ветра вышли и чуть потолковали у стены. Так у него был полон рот кровищи и интегралов полные штаны. Нет, не Хасбулатов. Это еще не, это было раньше. Это было раньше. Это была стычка на 1 мая. Вот помните, там тоже были. Кто был в бронежилетах? А еще кто? Но вы фамилию-то называли тут, называли. Я просто не имею права ее назвать. С такими далеко ли до беды? Видите, у него напарник попался не очень хороший. В смысле, с его точки зрения, трусоват. Видите, интегралов полные штаны. Его-то парни выстояли с его партии, а вот у, так сказать, союзника вроде бы, его люди не выстояли. С такими далеко ли до беды? То есть это не партнеры, не союзники. Ведь из-за них мы с вами чахнем в смоге. То есть из-за коммунистов. Отдайте мне ослабшие бразды. Я натяну, не будь я Гогер-Могер. Нет. И он нам будет нужен, придушенный очкарик. Такое нам сварганит, врагам наступит крах. Пинг-понг один придумал хрупкий шарик, орешек крепкий в опытных руках.
Здесь речь идет о Марксе, вот который, значит, Орешек дал «Капитал», теорию. Искореним любые искривления путем повальной чистки и мытья. Кто такую стерилизацию устраивал? Конечно, Гитлер. Так вот, его идеи-то идут. Искореним любые искривления путем повальной чистки и мытья, а перевоспитание – исправление без наших ловких рук галиматья. Я так решил, он мой текущий век. Но еще бы не он ведь бывший Гитлер, весь век почти тут пробыл. Хоть режьте меня, ешьте и вяжите, а ведь еще ему и под конец времени приходить к власти. Я Гогер-Могер, вольный человек, и вы меня, ребята, поддержите. Не надо нам прироста, нам нужно уменьшение. Нам перенаселение, как гиря на горбе. Все это зло идет от Женя-Шеня. Ядреный корень, знаю по себе. Женя-Шеня, мужской член. Ведь от него же рождаются дети. Так вот, все это зло идет от Женя-Шеня, то есть перенаселение. Значит, надо кастрация, стерилизация. Опять гитлеровский план идет. Свезем на свалке груды лишних знаний. Конечно же, кое-кто в Москве уже объявил Библию в костер. А Гитлер, помните, сколько в костер бросил книг? Метлой по деревням и городам. За 30 штук серебряных юаней, будь я проклят. Я не Ньютона с Конфуцием продам. Я тоже не вахлак, не дурачок. Цитаты знаю я от всех напастей. Еще как, ведь Гитлер вообще любил читать стихи, еще как декламировал. Он оратор, он демагог. Могу устроить вам такой скачок, как только доберусь до высшей власти. Стихотворение еще «Прерванный полет». Кто-то высмотрел плод, что не спел. Вот кто-то с райской цивилизацией этого Гитлера обнаружил тут. Кто-то высмотрел плод, что не спел. Потрусили за ствол, он упал. Вот вам песня о том, кто не спел. И что голос имел, не узнал. Песня об этом же человеке, который должен прийти под конец времени, но не придет. Он приходит согласно черного плана, но уже идет белый план. Пойдет плавно все и неторопливо, более спокойно, хоть и тяжело, но не будет литься кровь горою, не будете падать на улице от голода. Хоть это и не хлеб с копченой колбасой, и, может быть, даже без масла, но зато хотя бы это будет хлеб. Может, были с судьбой нелады, и со случаем плохи дела, а тугая струна на лады с незаметным изъяном легла. Так вот, дальше. Все об этом же человеке. Он начал робко с ноты «до», но не допел ее, не «до». Не дозвучал его аккорд и никого не вдохновил. Собака лаяла, а кот мышей ловил. Все надежды у него на 94-й год, это год собаки. Но он будет для него неблагоприятный. Собака лаяла, то есть агрессивной была против него. Не получится ничего. А кот мышей ловил. Потусторонний мир
трон сатаны. Фактически, в основном психологи сатаны это имеют происхождение из кошачьих пород. Не будут ему помогать. А зачем помогать, если он будет уже тут раскрыт? Антихрист мог бы прийти к власти, если бы не был раскрыт. Но он уже раскрыт. Вот я вам читаю, да, вы разнесете. А я уже по России много проехала. Там уже читала. Я даже в Чувашии была. И вы думаете, что он придет к власти? Никогда. Так вот, кот мышей ловил, он не поможет уже. Трон сатаны ему уже не поможет. Смешно, не правда ли? Смешно. А он шутил, не дошутил, не дораспробовал вино и даже не допригубил. Он пока лишь затеивал спор, неуверенно и не спеша. Словно капельки пота и спор, из-под кожи сочилась душа. Кто-то так очень потеет, размахивает руками, очень нервный. Только начал дуэль на ковре, еле-еле, едва приступил, лишь чуть-чуть осмотрелся в игре, и судья еще счет не открыл. Он знать хотел все от и до, но не добрался он ни до догадки, ни до дна, не докопался до глубин. И ту, которая одна, недолюбил. Одна – это истина. Она единственная бывает. Жены бывает две, невесты две. Но истина бывает одна. Так вот, и ту, которая одна, недолюбил. Смешно, не правда ли? Смешно. А он спешил, не доспешил. Осталось недорешено все то, что он недорешил. Ни единую буквой не лгу. Он был чистого слога слуга, то есть демагог, оратор. И писал ей стихи на снегу. К сожалению, тают снега. Писать на снегу означает, это все неправдоподобно, неестественно, и все это, как бы говорится, улетучивается тут же. Непрочно. Но тогда еще был снегопад и свобода писать на снегу. То есть каждый имеет право и выступать, и, проповедовать свои идеи и так далее. И большие снежинки и град он губами хватал на бегу. Но к ней в серебряном ландо он не добрался и не до. Не добежал бегун-беглец, не долетел, не доскакал. А звездный знак его — телец, холодный млечный путь локал. Второй реквизит — он телец. Смешно, не правда ли? Смешно. Когда секунд не достает, недостающее звено и недолет, и недолет. Смешно, не правда ли? Ну вот, и вам смешно, и даже мне. Конь на скаку и птица в лед. Разгадка. По чьей вине он не доходит до власти? Конь на скаку и птица в лед. А у Соколова здесь татуировка, он сокол. По чьей вине вопрос и точки, точки, точки. Там же, помните, вначале кто-то высмотрел плод, что не спел. Потрусили за ствол, он упал. Мало ли там как с надрывом. Разве Высоцкий знал, о ком тут? Кто высмотрел? С рая. У Нострадамуса, если вы помните, сказано,
Как назывался последний антихрист, который приходит под конец времени? Антихрист Реба. Помните? По Нострадамусу, если кто читал. Реба-шифровка. Обычно как шифруется? Берется фамилия, которая будет. Иногда отбрасывается начало, иногда отбрасывается окончание, иногда то и другое. Иногда остается корень и как бы даже видоизменяется, но так, чтобы было звуковое подобие. Жириновский. Жирин, мерин, жеребец. Отбросьте начало и конец, и вы получите Реба. Антихрист Реба. Добились? Вы помните, кто был на лекции? Я говорила. Одни коммунисты станьте по одну сторону, а другие коммунисты станьте по другую сторону. Вы не одно и то же. Есть коммунисты на сталинской платформе, есть коммунисты на марксистско-ленинской платформе. Они враги по космосу и враги между собой. Точно так же, как ложный гриб и настоящий. Ложный гриб даже более красив. Больше бросается в глаза. Он на виду, но он ядовит и смертельно опасен. Я тогда говорила, что коммунисты на сталинской платформе те же фашисты. Разница между теми и другими. Одни коммунисты, тоже они проповедуют коммунизм, но страдают имперской болезнью. Они все жаждут империй. Да, это вот подвластность, такая власть над другими нациями, над другими народами. Это огромные территории, это централизованное управление, это все от них, от этой платформы. Коммунисты на марксистско-ленинской платформе не имеют имперских замашек. Вспомните, Ленин отпустил Финляндию, отпустил Эстонию, Литву, Латвию, не принял Монголию в состав. А помните, какая конституция, что каждая республика могла входить и выходить из Союза. И вспомним еще раз Ленина. Каждая республика должна быть суверенна, экономически самостоятельна. Общим, что было? Должна была быть, защита границ общей, то есть общие вооруженные силы, и единый политический курс. Но, разумеется, с хорошо налаженными торговыми связями. А экономика каждого этого региона, республики, должна была быть самостоятельной, отдельной. Вот тогда бы не случилось, что одна республика кормила другую. Не было бы такого, что одна республика сидела на плечах у другой республики. Точно так же по этому принципу устроена райская цивилизация. Там точно так же райская цивилизация разделена на регионы, которые экономически самостоятельны. Христ лишь координирует их совместные действия, и все. Они полностью суверенны и самостоятельны. Россия отсоединила республики сейчас. Это еще не все. Она, кстати, выполнила то, что положено по Библии было выполнить. Это вот вы встретитесь с расшифровкой 4 части книги. Но приготовьтесь к тому, что еще сама Россия будет делиться еще на 12 регионов. На 12 уделов. Такая огромная территория под единовластием не будет. Чем больше саморегулирующих систем в обществе, тем это общество прочнее стоит. В самой природе
заложено так, чтобы было как можно больше саморегулирующих систем. Точно так же и в обществе. Под единым управлением, под единым началом это опасно. Вот представьте, что был один Сталин, и что он натворил на такой огромной территории. Русское сознание – это сознание ущербное, дефектное. Стихотворение такое, значит, про двух громилов, братьев Профа и Николая. Сразу расшифровываю. Проф идет как бы от слова ров, прорыв, подкоп. Николай здесь в случае, значит, так вот, ну как бы корнем кол. Значит, ну прорыв, значит, вместе братья, значит, Проф и Николай, прорыв с кольями, с дубинками и так далее. Как в селе Большие Вилы, где еще сгорел сарай, наш Белый дом, жили-были два громилы, а громадной, жуткой силы братья Проф и Николай. Николай, что понахальней, по ошибке лес скосил. Генерал Рудской натворил очень много, он же командовал там и в Грузии, и в Афганистане, по ошибке. Лес скосил, то есть угробил порядком народа. Ну, а Проф опочивальне рушил стены и входил. То есть непосредственно в самом тоже аппарате к власти. Как братья не вяжут лыка, пьют отвар из щаги. Все от мала до велика прячутся в овраге. Овраги, значит, как подкоп, прорыв, скрытое что-то такое, какое-то действие и так далее. Общим лопнуло терпение, ведь добро свое, ничье, начинать вооружение и идти на усмирение порешило мужичье, то есть против них. Николай, что понахальней, в тот момент быка ломал. А Рудской в 47 году родился. Он в тот момент быка ломал, тут, значит, пытался уговорить вот этого человека, значит, ну, с ним в союзе выступить, который то ли бык, то ли тур. В тот момент быка ломал. Ну, а Проф в какой-то спальне смаху стену прошибал. Эй, братан, гляди в атага, с кольями, да слышали, что это нынче из оврага рановато вышли. То есть они преждевременно начали брать Белый дом и Останкино. Это есть и у Нострадамуса, что они что-то торопят, поторопили, будут торопиться. Что-то нынче из оврага рановато вышли. Неудобно сразу драться. Наш мужик так не привык. Стали прежде задираться. Для чего, скажите, братцы, нужен вам безрогий бык? То есть зачем вам брать Жириновского на подмогу? Николаю это странно. Если жалко вам быка, с удовольствием с братаном можем вам намять бока. То есть и без быка. Где-то в поле замер заяц, постоял и ходу. Проф ломается, мерзавец, сотворивший шкоду. Ну-ка, кто попробуй вылезть, вмиг разделаюсь с врагом. Мужики перекрестились, всей ватагой навалились, кто с багром, кто с батагом. Против них, значит. Николай, печать о брате, первый натиск отражал. Ну, а Проф укрылся в хате и оттуда хохотал, грохотал, то есть палил. От могучего напора развалилась хата. Проф оттяпал пол забора для спасения брата. Да, там первые этажи и все прочие там разрушены, будь здоров. Хватит, брат, обороняться. Пропадать так пропадать.
Коля нечего стесняться, колья начали ломаться, надо, Коля, нападать. Коля его, то есть его сторонники. Колья начали ломаться, то есть неуверенность. Да, надо быстрее было им вот этот дом брать и прочее, чтобы иначе они теряли престиж, авторитет. А тут, понимаете, сейчас я выхожу с 4-й части, где вообще будет раскрываться Ельцин по Библии. Будет раскрываться полностью белый план. Представляете? По мужьям да по ребятам будут бабы слезы лить. Много погибло же там. Долго еще будут лить. Но решили оба брата с наступлением погодить. Гляди, оба братья со спины заходят. Может, оборотень не похоже вроде. Значит, дело в том, что к нам в селенье напросился на ночлег и остался до успенья, а потом на поселение ни к чемушний человек. Это, разумеется, шифровка, но человек очень великий, который уже вышел к рождению не к рождению, а уже здесь с 90-го года в России. Христ, он уже здесь, с 90-го года. Его никто не будет знать, кто он, что. Он на второстепенных ролях, но управляет событиями. Так вот, на тонком плане он им сказал. А что сказал, будет ниже. И сейчас вот из-за крика ни один не услыхал. Грохотало же так. Этот самый Горемыка, что это братьям приказал на тонком плане. Братьям, вы что же, мол, коммунисты? Кровь уже лилась ручьями. Так о чем же речь-то? Бей братьев, но вдруг с братьями сотворилось нечто. Братьев как бы подкосило. Стали братья отступать, будто вмиг решились силы. Мужичье их попросило больше бед не сотворять. Долго думали, гадали, что блаженный им сказал. Как затылков не чесали, ни один не угадал. И решили, он заклятием обладает. Видно. Ну, разумеется, тело Ленина же лежит в мавзолее до сих пор. Ну, а он сказал лишь: братья, как же вам не стыдно? Коммунисты, как же вам? Почему же вы такой бой не устраиваете под красными знаменами? Это же провокация. Может, к Ельцину приступим? Как я уже сказала, что по Библии Ельцин выходил к рождению Вавилем. Он же Шеш-Бацар, он же Неемия, он же Тиршафа. Это был областеначальник в Древнем Иерусалиме. Вот тогда, значит, восстановлением Иерусалима занималась вот эта группа, которая сейчас выдана к рождению в России. Иерусалим в свое время был разрушен царем Навуходоносором. То есть в наше время Навуходоносор выходил Сталином. Навуходоносор взял с собой в плен очень много, значит, иудеев. Затем, спустя, значит, этого определенного количества времени, когда был уже другой царь Кир, он отпускает этот плен, отпускает этих людей. И они выходят из плена во главе с Заравателем. Он имеет 4 имени по Библии. И историки могут запутаться, но тем не менее есть шифровки, где говорится о том, что это один и тот же человек. Зорователь, Вавиль, он расшифровывается так.
сохраняющий сына. Если в прямом переводе с еврейского, а если по языку кода, то это, значит, флюгер, ориентир от Авеля, то есть направляющая рука Авеля. Он же имел, значит, второе имя Шеш-Ба-Цар, что в расшифровке означает Шишка Борис Царь. Царь Борис Шишкин или царь Борис Ельцин. Третье имя у него Неемия, тоже шифровка. Неемия, то есть загипнотизированный, связанный, человек в кандалах, человек, на которого наложена программа под гипнозом. Четвертое имя Тиршафа. У него это лучший стрелок. Тир. Там, где стреляют. Шаф это выдающийся. Можно расшифровать как полководец, как маршал. Но вот у Высоцкого он идет как лучший стрелок. Под его командой восстанавливается Иерусалим древний. Вот тот спектакль по древнему Иерусалиму, восстановление, все работы, которые проводятся в том городе, есть белый план. Есть план, схема для нашего виража, нашего последнего времени, для нашей последней седьмины. Это белый план. По тем книгам, которые он сам писал, значит, он был у царя Навуходоносора виночерпием. Поэтому и тут вот мне бы выпить бы портвейн на бадью, понимаете? Значит, мне бы выкатить, не выпить, мне бы выкатить портвейн на бадью. То есть намек на то, что он раньше тоже был с вином связан. Ну, вот весь этот белый план, весь расшифрован у меня в 4 части книги, но тут вот только лишь немножко касательства есть. Вот такого типа. Значит, стихотворение называется «Две просьбы». Речь от самого Ельцина. «Мне снятся крысы, хоботы и черти». То есть он окружен таким составом. «Я гоню их прочь, стеная и броня». Прямо с ними ничего не сделать. «Но вместо них я вижу виночерпия». Предупреждаю, он же работал виночерпием у царя Навуходоносора и восстанавливал Древний Иерусалим. То есть он проводит весь белый план на нашем этом последнем вираже. Но вместо них я вижу виночерпий. Вместо них, то есть они уйдут, останется виночерпий. Он шепчет тайно, секрет. Белый план – это секретный. Сейчас я могу его раскрыть. Сейчас расставлены все позиции. Уже сместить что-нибудь невозможно. Я не могла выдать свою книгу 4 раньше, ибо была бы катастрофа. Он шепчет, выход есть к исходу дня вина. Праздник, победа тогда будет, в конце дня. И прекратится толкотня. Кому надо, тот уйдет. Придут на эту территорию другие, кому положено здесь быть. Видения схлынут. То есть видения последнего времени пройдут, они отработают. Время пройдет, апокалипсис пройдет. Это конец апокалипсиса. Видения схлынут. Сердце и предсердие отпустит. То есть легко станет каждому, и ему, и всем. И расплавится броня. То есть все успокоится, мир станет. Я, снова я. Снова я пришел. И вы теперь мне верьте.
Я немного прошу взамен бессмертия. На нас уже эпоха бессмертия. Он говорит, я немного прошу взамен бессмертия. Вот на этой дороге вот сейчас он выстоит, но что он просит? Он просит исполнить две его просьбы. Широкий тракт, холст, друга до коня. Прошу покорно, голову склоня. Единственное, что он просит. Он выстоит один, но он просит широкий тракт, дорогу ему. Холст. Помните, по Библии идет человек в льняной одежде, натуральной. Он расшифрован, по-моему, во второй части книги у меня. То, что он делает. Так вот, широкий тракт, холст, друга до коня. Телепатический мост. Этого льняного человека в льняной одежде, который выдаст информацию и так далее, сработает. С ним вместе, сообща. Прошу покорно, голову склоня, и больше ничего не надо. Побойтесь Бога, если не меня. Не плачьте вслед во имя милосердия. То есть, когда он уйдет. Что Фауста ли, Дариана Грея ли, но чтобы душу дьяволу, не верьте в эту рыночную экономику, капитализм. Но чтобы душу дьяволу, Зачем цыганки мне гадать затеяли? Ну, его сейчас окружили экстрасенсы, но он поддается, он и в церковь ходит, ему положено сейчас так играть эту роль. День смерти уточнили мне они. Если его лечат экстрасенсы, то ему надо будет уходить. День смерти уточнили мне они. Ты эту дату, Боже, сохрани. Он обращается к определенному человеку. Вот к этому человеку в льняной одежде. Ты эту дату, Боже, сохрани. Не отмечай в своем календаре. Или в последний миг возьми и измени. То есть он может остаться жить, если же будет ему дан способ, как выкинуть эту энергетику. Вернее, вот эту генетику, которую он подцепил от этих экстрасенсов, которые его сейчас лечат. Там, по-моему, Джуна его лечит, кажется. Я слышала, его Джуна лечит. Не знаю. Так вот, не отмечай в своем календаре, или в последний миг возьми и измени, чтоб я не ждал, чтоб вороны не реяли, и чтобы агнцы жалобно не блеяли. То есть, чтобы не торжествовал антимир, и чтобы не переживал рай. Рай. От них, от всех, о Боже, охрани, скорее, ибо душу мне они сомнениями и страхами засеяли. Ну, давайте мы все-таки посмотрим другой план еще. Есть такая песня у Высоцкого «Честь шахматной короны». Вы знаете эту песню? Отлично. Сейчас мы расшифруем ее. И посмотрим, какой же это план. Но не план, а каковы методы борьбы были предприняты раем вот сейчас на этом последнем витке, на этой последней седьмине. Чтобы прийти, в общем, к власти. Ну, после революции 17 года держалась власть Советов только до 24 года. Затем берет бразды правления Сталин, и это уже не советская власть. Советская власть кончилась.
Но как бы получилось, что на территории России вроде бы проиграла революция. Но это так, по мнению, как говорится, неосведомленных. Я кричал: вы что там, обалдели? То есть разговор идет в раю. Вот этот. Были некоторые недовольны, что, в общем-то, Ленин так подпал, ему пришлось уйти. Значит, вся ленинская группа погибла. Власть взял Сталин. То есть не удержали власть, не удержали корону. Я кричал: вы что там, обалдели? Уронили шахматный престиж. То есть выигрыш. Мне сказали в нашем спортотделе: вот прекрасно, ты и защитишь. То есть в будущем, на последней седьмине пойдет другой коллектив сейчас. Вот как он сейчас, другой коллектив. Не тот, фактически, который делал революцию 17 года, а другой совсем. Смена. И поэтому, прекрасно, ты и защитишь. То есть другие люди. Но учти, что Фишер очень ярок. Вот эта шахматная игра напоминает всегда игру в потустороннем плане, которую ведет между собой мир и антимир, то есть рай и ад. Здесь сталкиваются силы той и другой стороны. Я